Мы спускаемся, вторая часть, оставляем позади одну религиозную концепцию ада и рая и спускаемся уже в другую, мифологическо-мировоззренческую в том числе, ну и, конечно, идейную религиозную концепцию. Камни, кстати, оригинальные, сетку постелили. То есть спуск сюда реально был, сюда спускались, необходимость в этом была. И христианство не стало бы строить, вот они же не в каждой пещере церкви делают, оно бы не стало строить церковь, если бы это не было местом поклонения. А мы... Ну, они, понимаешь, 5 век, вот по такой вот табличке пишут 5 век. Да, Найдут такую табличку. Это, как говорится, нашли в своях 5, 9, 10 века я выложил вот эту черную вазу из неизвестного камня. Если ее нашли в своях, если, понимаешь, в Петербурге на доме написано, что вы здесь заседали большевики, то это не значит, что этот дом построили большевики. И не в 17-м году его построили, он может 18 века у нас этот дом быть. Да, а когда найдут через 1000 лет табличку, конечно, будут трактовать, что здесь родился, будут переводить одинаково, что здесь и жил, и здесь и создал, и в это время и этот человек и создавал. Недавно, похоже. Ну, реставрация штука такая, она много что перекладывает. Он быстро стирается довольно-таки. По нему Да, много ходить, но вот тут и сделано. Он же такой прям... Очень мягкий. Да, так вот, в общем, мы идем в рай, в Аид, надо сказать, пещера ада и рая по христианской традиции религиозной. Здесь же мы говорим, вот эти блоки, они от чего-то остались, от античности. Это было какое-то античное сооружение, явно этот вход стучит, да? Звенять тоже подзваниваю. Ох ты, ох ты, ох ты, ох ты. А еще раз. Ох ты, ох ты, ох ты. Ну, вот опять мы приходим к тому, что сооружений, вот понимаешь, вот этот не звенит, потому что это просто блок, а этот изготовленный, и он будет, и он звенит, конечно. Мы приходим к тому, что модификацию изготовленных блоков какую-то проходили эти блоки, они трансформацию, то ли химическую, то ли на уровне молекул. Скорее всего, конечно, водяная, вряд ли здесь эрозия ветра, мы не можем здесь ее соотносить. Какая красота! Вот понимаешь, если бы карьер там обрушался, таких бы камней и блоков было бы везде много. А мы сейчас говорим только о том, что эти блоки здесь наверху, внутри карьера, таких вот мощных блоков у нас мы не встретили, только что вот прошли с вами. Удивительно. Но пока дышится нормально. В принципе, когда жарко, почему бы в Аид и не спуститься? Я теперь понимаю, почему они так стремились некоторые. Да, но вообще, конечно, масштаб, Кристина, я вот фотографирую тебя, но ты даже не попадаешь несоразмерно этому масштабу. Как профессор Торобов писал, вода капает, да, слышно? Человек муравьем ощущает себя среди гигантских строений. Ох ты, вода капает на голову, и правда. Вот она сюда капает, сейчас посмотрим. Ага, да. Кап. Удивительно. Так, ну что там у нас ждет вход в Аид? Да, вот не в жизни, если бы мне рассказали, когда я читал в детстве эти античные мифы, что я буду спускаться в Аид вместе и рассказывать о том, что вот тут Цербер бегал маленьким, как сейчас помню, то вряд ли бы я в это поверил и, наверное, не соотнес бы, вообще с реальностью не соотнес, покрутил бы войска, сказал, это то, чего не может быть. А сейчас мы с вами спускаемся в это удивительное место. Оно поистине удивительно. Влажность ощущается, прохлада ощущается конкретная. Это, конечно, не холод на горе, не Мурдак, но... Так вот, давайте дальше. Наверху у нас существует некое большое устройство летающее, где живут олимпийцы. Это, можете называть это кораблем космическим, что-то, но они живут и питаются особыми веществами. Они не едят, античные боги, человеческую пищу.
Они у нас, вот опять водичка капает, потребляют только амбросию и нектар. Амбросию и нектар, живую и мертвую воду, условно, если переводить из русских народных сказок. Я уже рассказывал это. Некто, некрополь, некто, ночь, мертвая вода. И амбросия, живая вода. В индийской мифологии боги индийские тоже потребляют ее же самую. И слова, только там слово не амбросия, дай бог памяти, вот видите. Ай, подзабылось что-то у меня. Фу. Амрита. Амбросия и Амрита. Вот Амрита, Амритсар. Был я в Амритсаре. Меня спрашиваете, бывал ли я в Индии. Мне пора посетить Индию. Знаете, 9 раз бывал. Глубоко впечатлился, и все говорили, ты останешься в Индии, это как раз тот твой мир. Но я не остался, потому что большое искушение остаться в Индии. И великая роскошь остаться в Индии. Ну, во-первых, с точки зрения альтернативной, если истории, там есть Прави Махан, уважаемый человек, прекрасный блогер, взвешенный, объективный, честный, без заморочек, говорит как есть. Вот как я люблю, как сам стараюсь. То есть, если я говорю, предполагаю, что это искусственные камни, ну, то я и просто предполагаю. Ну, вот вариации у меня такие есть. Мы подошли в пещеру. Потрясающее, конечно, впечатление. Так, Аид, не знаю, насколько у нас длится в глубине. Ух ты, сейчас вверх подниму вам. Ну, что сказать, впечатляет, впечатляет. Человеческую пищу они не ели. А все подношения богам, это уже стало все позднее, потом жрецы придумали, когда античные боги либо улетели, либо, вероятнее всего, все-таки вымерли. Мое мнение, потому что я рассказываю эту концепцию, точнее, трактовал мифы, свою трактовку, потому что это называть концепцией не... Я боюсь концепций и не верю. Когда кто-то, говорю, я создал концепцию, значит, по моему мнению, он заведомо лжет, ну, потому что сознание очень трудно измыслить такое. Да, Голосовкер великолепно обрисовал титанов и великолепно разобрал на основе, но он опирался, у него опора на огромные материалы, которые мы сейчас, его наследие, которые мы сейчас используем. Да, Пиранези нам. Но он и шел от, как Голосовкер, от античных букв, так Пиранези от античных и до античных сооружений шел. Это совсем иное, друзья мои. А здесь какое-то плато вот выставлено, вы видите что-то ровное. Сейчас подойдем поближе, увидим. Античные боги исчезают, а жрецы говорят, ну, чё, они же преференции лишатся, иначе жрецы говорят, не, давайте, несите, боги вернутся, боги улетели, но у них дела, они занятые, хотел сказать, люди, они создания очень занятые, им не до нас, поэтому давайте мы совершим, будем продолжать их ожидать, верить и делать подношения. Ну и сами собой дарами этими пользовались. Что? Ничего нового нет, никого не критикую, не осуждаю. Ну вот современный мир мы тоже можем видеть в том виде, в каком есть. В том числе и вот такие аспекты. Так, что у нас здесь? Здесь у нас выдающаяся скала. Позади у нас какой вход? Господи. Да, Аид красив, Аид живописен. Мы так все здесь разбрелись, потому что место очень концентрированное по энергетике. Я ощущаю такие вещи. Я думаю, даже через экран некоторые моменты вам передаются. Вообще впечатляет, конечно. Ой, Господи, какая красота. Господи, какая красота. Ну вход. Вот это вход в Аид. И все, и они стали пользоваться, а боги исчезли. Соответственно, начинается, когда правители прочухали, что боги не выходят на связь, есть контакт, нет контакта, переждали и начали пользоваться традицией, захотели сами стать как боги. И до сих пор некоторые сумасшедшие у власти тоже жаждут себя, представляют, что они думают, что они боги. Не зря они ошибаются глубоко, но не в этом дело. Правители начинают изображать из себя богов, объявлять себя богами. Мир, конечно, в это время единая цивилизация рушится. Когда ты понял, потом со временем твой сосед понял, что уже никто никуда не идет, и никаких
Никакого контроля со стороны богов у нас нет, а это значит что? Да, а это значит, что можно делать, что хочешь. А конкретно начинает ковачивать банды и захватывать, строить так называемые царства и захватывать друг друга, захватывать, творить насилие, которое позволено было только античным богам. Они творили, когда хотели. Здесь у нас мы смотрим, вы видите, ну, похоже на какую-то выработку, слишком геометрично. Но утверждать, ребят, не могу. Постоянно, однозначно я сказать это вам не могу, я не знаю. Возможно, это прорубили, но вряд ли они прорубали сейчас. Здесь еще такие массы чего-то, вот то ли вот как будто кратер, то ли вот эта земля нанесена, и даже здесь, да, как будто сверху грунт, то ли это у нас, не знаю даже, не могу сказать. Сейчас спросим у соратников. Ну как, дорогие соратники, вам Аид? Ну, понимаешь, это в современных религиях мы будем трактовать это ад и рай. А изначально это мифология говорит, что это тут же у Цербер хоть в Аид просто в подземный мир, и туда куда-то он, вероятнее всего, что-то все равно какой-то спуск, уход есть. Не знаю, предполагаем, тут засыпано все сейчас. Ну как вообще вам атмосферочка? Я, честно говоря, самая большая пещера, которую я когда-либо видел. Ну, То есть, круг, да. когда дыхание захватывает не от того, что ты смотришь вниз, а от того, что ты смотришь наверх. Вверх, да. Купольность такая. Ну и вот занос здесь тоже виден. Тут вон ступеньки как будто сделаны. Так и есть. Это что за шум? А что это шумит? Нет, дорог так не будет шуметь без остановки. А сейчас я чуть помолчим, чтобы записался. Может быть, шум запишется. Стикс? Дорога была бы, она все равно бы ритмичный какой-то шум был. С перерывами. Подземная река. Ну, Стикс, вход засыпан, он же засыпан, посмотрите, пещера есть, а вот это все занесено и завалено. Там треугольник. Есть видеокамера? Я готов туда перебраться, дойти до треугольника. Нет, здесь есть видеокамера, мы не будем совершать, это все равно ничего не поможет точно, это гораздо глубже. Но где-то, До треугольника Ну, ты видишь, Ван? да, но это шум чего-то. Похоже на шум реки. Это даже не море, это шум реки. Похоже Бурная на река. Река, бурная, большая река. Ну тогда это логично, да? Вот это подземная река Стикс, полноводная река, которая течет, где у нас... Мне прям кажется, там что-то движется. Прям очень слышно. Нет, через такую толщу какие автомобили бы, разве бы? Нет, это река. Это подземная вода. Ну, мощь, сила-то очень сильная, как будто она даже там каскадно-водопадно бежит. Да, сверху вниз бежит большой поток воды. Очень интересно. Жалко, что это засыпано. Я подразумеваю тоже не случайно все эти засыпы вдруг образовались. Наверху этого нет, а здесь вот прям занесено. Да, очень четко слышно. Олег! Максим! Круто! Ну, впечатления вот такие. Пещера, как говорится, выводы делайте, что-то там течет. Выборка слишком заметная. Вы знаете, слишком такая яркая какая-то. Вот как вы... Да ты послушай, шум какой идет, Олег. Там река течет какая-то огромная или что-то работает, как всегда? Ну, шум воды. Ну, воды, которая не просто течет, которая как спадает. Посмотри, как выбрано, выборки большие. Слушай, есть огромное впечатление, что и там все прям выворотно. Выбрано, вот это, да. Да, оно слишком ровно, сейчас попробую поднять. Причем? Ну, вот плохо видно из-за фонарей. У меня большой Попробую вопрос. прикрыть. Если здесь есть сталактиты, вода капает вниз, то должны быть по логике сталагмиты. Сталагмит. Ни одного сталагмита мы здесь не видим внизу. Соответственно, вопрос. Она куда-то уходит, эта вода. Значит, это грунт у нас в данном случае.
Но все равно сталактиты тоже на самом деле не сильно они вызывающие, выдающиеся. Они должны быть были уже большие. Да, для такой пещеры точно. Это вообще малюсенькие сталактиты, их не то что поломали, вот тут-то ведь не поломали их, а дальше они вообще на нет сходят полностью. Вот это все слишком выбрано очень хорошо. Вон выбрано, и вот пошло выбрано. Ну, верится, факт шума есть подземного огромного, да? Что-то с подземным шумом большое очень. Это, скорее всего, падающая вода, думаешь? Ну шум, не знаю, ну шум такой, Ну, это явно река, подземная река, причем Ну, очень мощная. необычно, Даже если это водопад, то водопад очень мощный. необычно. Прям и высоко, и много, большой объем воды, короче. Интересно, я надеюсь, на камеру слышно. Думаю, слышно. Думаю, слышно этот шум. Ну, что сказать, прикольно. А ничего нет, там спуск гораздо ниже. Хотя бы посмотреть на вот эту... Не будем переходить, Прислониться рисковать. к скале. К скале, а где ты тут прислонишься к скале? Не. Да не надо никуда, мы никуда не полезем, друзья. Олег, да ты здесь слышишь? Ну ладно уж, полезет. Это хорошие резонаторы пещеры, мощные резонаторы, какое эхо. Хочется посмотреть вот эти Как вот будто подземная трасса автомобиля, знаешь? Да, как вот что-то гудит и Как будто- гоняет. Как будто есть Но это мы привыкли к единственному шуму. Не, это мы привыкли к шуму автомобилей. Тот, кто привык слушать шумы самолетов, поездов или каких-то механизмов, Да. турбины работающие, скажет, это турбина Да. шумит, понимаешь? А вот кто никогда с этим не был знаком, то скажет, что это какое-то природное. Да это точно вода. Это звук. Ну, слишком сильный. Поток воды, Где он тогда выливается? но он стабильно шумит, он где-то течет. Подземная река. Подземная река. То есть подземный объем подземных рек, он значительно, типа, в 10 раз больше, чем объем наземных рек. Да, Амазонка конечно. подземная Как образуется в 10 вода? раз больше Амазонки надземной. Амазонка подземная больше Амазонки надземной? Ничего себе, Да. какой факт Самая интересный. большая река в мире — подземная Амазонка. Подземная Амазонка самая Подземная большая, не Амазонка. надземная даже. Не, ребят, это занос у нас, смотрите, у нас засыпано все вот этим грунтом опять глиной. Залило, он же наверху его там нет, а здесь он по стенам его нет. Как будто его просто взяли, на стенах же это все не висит, этого рыжей ерунды. А здесь взяли его и засыпали, и все. Вот этой массой. И вот он, посмотри, это опять щебеночка, все, она занесена полностью туда идет. Реки здесь нет, это замкнутое совершенно пространство. Но если здесь был вход, ну, то есть если там текла река подземная, то можем допустить, это действительно совпадает с Стикс. Вот это подземное, мощное в описании, удивительно. Да. Ну, Цербер, что может быть аналог трехголовому? Какой механизм может быть трехголовый? Просто описать его. Двухголовый иногда трехголовый. Но я тебе скажу так, что если там реально была какая-то потребность в подземных, учитывая, что ты сам же говоришь, Да. что есть подземное убежище. Есть. Ну, камеры, Может быть, залы, да. То есть, Генно-модифицированные какие-то существа. может быть, все что угодно. может быть и механизмы, может быть и Может, и биомеханизмы. Мы не знаем, как и может быть, что. вполне какая-то штука, которую они здесь прокапывали, что ли. А может это условно, да, огромный комбайн, который берет. Экскаваторы же есть, вот эти вот экскаваторы, у которых не один ковш, Да. а которые грунт берут вот так вот, да? Грунт хватает. Мы не знаем, какие это были. Мы же не можем, только мы по аналогии современным, но это не значит, что мы все изобрели. Изобрели именно так, как весь античный мир и до античного на других принципах построен, другими совершенно. Мы не делаем так, потому что у нас другие технологии, другие подходы, другие взгляды на все. Судя по всему, потому что мы смотрели, нас самих изобрели. А я не сомневаюсь, что человек... Ой, извините. Что человек изобретенное создание. Вообще даже ни капли не сомневаюсь в этом, создано искусственно. Какой дурак добровольно от хвоста откажется, от шерсти, если это надо? Кто будет рожать недоношенных, а дети человека рожает с недоношенными, у них родничок ничего не заросло еще, череп не доформировался, в отличие от, например, приматов других, у которых все уже сформировано, они схватились, и там через короткий период времени начинают уже лазать по деревьям, все полностью. Да, полностью. Волосы не растут, то есть ты
никогда не Но, зарастешь, но так что ногти, шерстью покрыться. когти мы не можем функционировать нормально. Кишечник у нас как у травоядных, при этом как у хищников. То есть мы не можем сырое мясо есть, мы от него помираем. Мы Ну, не, раньше-то могли, надо думать, не, что не можем. У нас кишечник длиннее в 6 раз, оно гниет начинает. У хищников в 6 раз короче кишечник. Мы вторично ротые. То есть, ну, это много вот этих факторов, которые... падальщик. Да, в том числе, ну, падальщики объективно, да. Ну и либо условно из какие-то зерноядные, потому что, в принципе, весь древний мир они ели зерно. И нам Наверное, описывают, это да. так первоначально. Да, и основное, хлеб всему голова, это же откуда идет? Это древние сакральные установки. В общем, друзья, круто. Ну круто, здорово же. Когда последний раз воит Кстати, еще? Если прослушаться, то звук, он такой не постоянно, как было, а какие-то есть вот, там всплески. Вот, послушай. Вот пойдем специально на какую-нибудь редкую закупку слушаешь. Мне кажется, и вода так же шумит. Да, вода там. Это также шумит, да. Не знаю, не могу сказать. Это замерять надо, это может Это какой-то прибор, который бы смог замерить зафиксировать. это колебание. Да. Ну, мы приходим, упираемся, что наши исследования упираются в дальнейшем в инструментарий, который у нас просто нет. В лаборатории, которые позволяли бы химсостав там, или просто состав металлов или камней проводить. Микро какие-то исследования. Исследования, ну вот, там, просвечивание какого-то грунта у нас этого нет возможности. Мы все-таки упираемся из любительского уровня, уже уперлись в этот потолок, пока ресурсов на это совершенно это сверхдорогостоящие. Тут уже команды должны целые работать. Жалко, что ЛАИ сейчас занимается тем, чем занимается. И, как они мне сказали, нам это не интересно, когда я им показывал. Ну да ладно, мы не об этом. В общем, красота. Ну, что хочу сказать, вход в АИД впечатляет. Реку Стикс мы нашли, ее присутствие. Ну, вот. Удивительное дело. Просто здорово.